Красота? Подожди, я Привет. Yes, please. Я денежку не взяла, зайчик. Я тебе денег. Сеза? Пошли туда. Я без денег, я не знала, что будут продавать. До Григория пойдешь или нет? Я, ну пошли домой, раз такие дела. Пойдем. Всё, пойдем. Я думала, салютик подождем. Пойдем туда пройдемся. Чуть-чуть. Глянь, шарфик. Знаку холодно, шарфик тут отвязал. Семечку дать? не надо. Надо. На ручки не хочешь? На ручки нет? Висишь. Григория хочешь? Да, А, это моя ну мама. пойдем. Мы к Григорию идем, да? А?
Крокодил. Он как динозавр. Ян, бегом сюда иди, Ян! Смотри, пожар. Смотри, горит пожар. Давай пошли. Пожар! Пойдем посмотрим. А? Что, все сломали? Куда он побежал вообще? Вперед куда-то побежал. Все, кончилось. Кто там? Что у меня вот... Excuse me. Excuse me. Whose car is this? Mine. Could you move it just slightly back just so we can get into space? Is that alright? Thank you. You might want these first. Pardon? Thank you, mate.
Яна, пойдем посмотрим на пожар. Ян, идем на пожар посмотрим. О, Боже. Далеко так. Вот что они строили там. Не видел никогда. Вон он впереди. О, собачка. Он, наверное, вперед пошел. Сзади. Вау, смотри, какой пожар. Целое кострище. This one go Так, отскочить надо. Оп. Так долго горит. Попить? Пописать? Господи.
Это чужое. Да, это чужое. Это чужое. Смотри, какие красивые салютики там. Куда идем?
Все люди расходятся. Интересно, чеки сохранили на записи. А вы видели, как начался? Вы уже там были? Не. 7:30 начался. Была бы красота. Собака спит там. Show them. Oh, you better sing. Яна, ты не хотела идти. Знаешь, как Хотел? там плохо было. Хорошо было, нет? Сейчас. Хорошо, да? Хорошо, что пришла. Kenan gelmedi bu hafta. Kenan gelmedi bu hafta. Para yok. Çarşamba günü gördüm oturuyorduk hostelde. Ne? Arabanın yerde o aşağıda. I like having
safe space. Morat 7. Morat 7.